Всем привет. В общем, столкнулся с такой проблемой. Появился свист из-под капота, и непонятно, откуда он исходил. Грешил на подшипнике, подшипник кондиционера, который часто выходит из строя, и ролик натяжника ремня генератора. В итоге объездил кучу мастеров, никто ничего путного не мог сказать. Я, конечно же, заменил эти два подшипника. В итоге не поверите, что это было. Это была трубка от сорбера. Вот она. Она издает очень странный звук. Вот. И для меня это было удивлением. Я поставил обычный резиновый шланг. И все пропало. Теперь снова в тишине. Спасибо. Пока.